坏气，也是为说пропала собака, живущая в нашем дворе. Она отзывалась на кличку Люси детворе. Ей каждый готов был свой сладок отдать, а я ей котлеты носил. Как ее звали все вместе? 20. Люси, теперь вы очень громко. Вас же здесь гораздо больше, можно громче? Родители плачут, пропал аппетит у детей. Газманов приехал, чтоб спеть о собаке свои. А может, она на дороге лежит, папа под колеса такси, как ее звали? Люси, теперь вы. Молодцы, можно еще громче. Прошел целый месяц, но ищут ее все равно. Вдруг что-то случилось, и все посмотрели в окно. Люси там шагала и восемь щенков. Счастливые дети несли, как ее звали. Вот так. Люси, теперь мы громко. Молодцы, а теперь давайте послушаем, как вы умеете громко петь. Люси, теперь вы. А погромче. Люси. А еще раз. Люси. Какие же молодцы, а? Люси.